शुभकामना, मेरे तरफ से बहुत बहुत बधाई, ताकि всех поздравляю с праздником Дипавали, желаю всем всего самого лучшего. सभी के परिवार में शांति हो, सुख समृद्धि हो, чтобы в каждой семье был мир, спокойствие и процветание. और दीपावली हमारी सनातन हिंदू धर्म की जो सभ्यता संस्कृति है वो संपूर्ण विश्व में सम्मानित हो. И чтобы праздник Дипавали и Санатана Дхарму во всем мире уважали. राधे राधे. नारायण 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 नारायण. नारायण. और मेरा आशीर्वाद है कि सब कोई माँ लक्ष्मी की कृपा हर किसी के जीवन पे बना रहे. Хочу также всех благословить, что милость богини Лакшми была направлена на всех. क्योंकि जहाँ माँ लक्ष्मी का निवास होता है वहाँ सुख और शांति भी निवास करता है. Потому что где присутствует милость богини Лакшми, там же и присутствует мир и спокойствие. राधे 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 राधे. हम लोग अब आगे ध्यान करेंगे और साधना करेंगे और यहाँ के भक्तों के साथ फिर सत्संग भी करेंगे. सभी लोगों को मेरा राधे राधे और बहुत सारा प्यार. राधे राधे. Всем передаю свои рады, свою любовь. Сейчас мы будем медитировать, делать садхану, потом также будет сатсанг. राधे राधे. Segda jest milost Bog, to सुख शांति समृद्धि तो segda byl жизни. Сух это что человек всегда был хорош, радостный, комфортабельно был. Сух, тем сух, какое слово будет сказать? Сух, радость. Радость значит, ну, что жизнь комфортабельно, радостно был, хорошо, рад. То сейчас сух, который слово есть, это радость. Человек перепутает, что радость есть, когда будет много денег. Понимаете, рад. Радость будет, когда будет большой дом, понимаете, да? Радость будет, когда будет много дорогой машина, понимаете, да? Вы мне скажите, все богатый человек в мире, который сейчас, они полностью радостны? Нет, понимаете, да, рад. Много денег есть, любой машина может покупать, большой, чем большой дом могут строить, но нет радости. Понимаете, да? И я пожелал, что радость был. Понимаете, да, рад. Что первый мой пожелание был, что भक्त, который верующий Бог, который любит и верит в Бог, это душа, у них радость был. Рад. Радость, это значит нет на деньги. Дорогой одежда одеваете, на этом тоже нет радость. Понимаете, да? Может, дорогой одежда человек одевал, и что-то болеет у него, болезнь есть. Не чувствует полностью радость. Понимаете, да? Человек много денег есть, все может купить, который хочет кушать, но что-то со здоровьем такое, что не может кушать. Понимаете, да? Значит, радость нет. Деньги есть, любой может. Любой торт может купить. Любой, который вкусный, вещи, который нравится, может купить и не может кушать ее систему, но не может хорошо. Понимаете, да? Тогда еще нет радости, потому что человек думает, что у меня деньги есть, могу купить и не могу кушать правильно, все не работает, понимаете, да? Есть человек, который все может кушать, и у него деньги нет покупать, рад. Там тоже нет радости, потому что хочется кушать, все, деньги нет. Хочется хорошие вещи что-то, деньги нет. Там тоже нет радости. То радость где есть? Когда у вас есть сантос, все, который вам Бог дал, на этом быть довольны. Понимаете, рад.
bio благодарный всегда. Понимаете, да? Когда все, который Бог нам дает, мы ее на этом довольны. И который еще больше мы хотим достигать или получить, для этого постараем, но не очень сильно беспокоим, переживаем. Понимаете, ради. Мы для этого работаем, трудим, постараем. Бог, если еще будет давать, еще раз благодарит Бог. Понимаете, ради. Еще Он дал больше. Но все, которые в жизни есть веси, на этом довольны. Сантош. Чтобы внутри сантош был. Понимаете, да? Других веси не нужно посмотреть. Понимаете, да? Посмотрите другой, какой хороший, там все, у него много деньги есть, он когда красиво одевает, красиво машинам ходит, это все как хорошо. И внутри этот человек что-то какой-то трудность есть, это другой человек не понимает. Брат, только внешне посмотрит. Понимаете, да? Внешне, когда ближе будет посмотреть, говорит, нет, этот человек тоже не рад. Понимаете? Рад, когда без сантош, когда каждый вещь, который в жизни получает. Понимаете, да? Я вам раньше говорил, что один раз бхакт был у Кришны. Понимаете, да? И с ним рядом Арджун сидел. И два бхакт был, один богатый, и другой не такой материальный богатый. Понимаете, рада? Материальный весе у другой не был. Кизина был маленький. И другой дворец, и много большой весе был. И как Кришна пришел, обе, и Арджун рядом сидел, который богатый пришел, у кого много веси был. И Кришна его благословение дал, что у тебя еще будут нескольких дворец, и карета, и все лошадь, и слон, все будет. Понимаете, да? Арджун слушал, он сказал, Бог, который богатый, он еще его благословение дает для богатства. Потом дальше материальный, который простой, бедный человек пришел, он Кришна сказал, что пусть твой хизина тоже быстро горит. Понимаете, да? И Арджун говорил, это мне непонятно, почему бы такой несправедливый мне это выглядит. Понимаете, да? Арджун друг был, он все говорил тоже, когда какое-то сомнение был, какой-то вопрос был, он спрашивал, он сказал, почему бы такое благословение дали, который богатый, это еще богатство его говорили, который бедный, однако зина у него маленький, понимаете, да? И говорили, это тоже пусть горел. Быстро. Как быстро, так лучше. И ему Арджун очень голова непонятно, потому что бхакт все не понимает, понимаете, да? Который Бог, который его все вещи есть определено, который его Моджите говорит, который игра Бог, который называется, да, Раде. Это человек непонятный, простой человек, понимаете, да? Не понимает все. Потом Кришна говорит, когда вопрос дал, то Кришна говорил, посмотрите, если который богатый есть, если у него еще будет больше материальный блага, то через это он много хороший вещи, потому что у него еще много желания, понимаете, да? Он это все будет выполнить, каждый раз будет получить, и потом он к Богу придет, понимаете, совсем, понимаете, Раде. И который бедный, он то очень сильно Бог любит. Но всегда привязан к своей хизине. Понимаете, да? Он всегда про это беспокоит, как будет там, что будет. Остальные вещи ему не интересуют. Он се это очень сильно подключил. Поэтому я думал, что пусть это тоже его быстро закончит. Что он полностью только для Бога был, понимаете, да? То радость, который есть, это внутри и спокойство, когда, понимаете, да? Шанти, другое слово есть, сух, шанти, спокойство, рада. Когда нас ман шанти есть, когда ум спокойно есть, хорошо, и довольный есть. Это радость называется, понимаете, рада. Любой момент, когда у вас ум спокойно, и вы внутри полностью довольны, и за каждое дыхание, которое есть, вы благодарен Богу, понимаете, да? Не всегда вы Бог говорите, что мне это нет, это нет, это нет, это нет, понимаете, да? Мне это есть, понимаете. Два ноги есть правильно, что я могу ходить. Два рука есть, что я могу работать, понимаете, да? Я могу говорить, я могу дышать, мое сердце хорошо работает. Это все благодарность Богу есть, рада.
Это огромный милость. Это человек живет, понимаете, ради. Его нужно больше думать про материал, что у кого материальный больше лучше, это богатый, это радостный человек, очень радостный. Это неправильно, ради. Радость, когда ум спокойно. Когда вы ночью отдыхаете, то вы ничего не беспокоит, понимаете, ради. Только мысли есть хорошие мысли, понимаете, для завтра, для будущего. Когда ман шант есть, ум спокойно, и вы довольны, который есть, ради. Который вы кушаете, который вы одеваете, который есть у вас, это довольно. Это радость, понимаете, жизнь. Это нужно нам постараться всегда внутри. Тогда радость вы будете чувствовать, понимаете, ради. Шанти, ман шант как будет? Как будете спокойствие достигать? Я вам много раз говорил, еще раз буду говорить. Ман шант тогда бывает, когда вы других не будете посмотреть. Посмотреть про других не будете думать, это мысли есть. Посмотреть будете, глаза не будете закрывать. Про других не будете много думать, понимаете, да? Потому что когда вы другой посмотрели, третий посмотрели, четвертый посмотрели, и про них потом на свои мысли крутили, это нам дает сами больше беспокойства, ради. Чем свои, которые ситуации. Понимаете, ради. Когда человек начинает думать, почему у него это хорошо, почему у него это плохо, почему у кого-то получается, почему мне не получается, два когда будет, когда вы и вас ищет, вы и Бог, который вы верите, то ман шант будет, тогда ум спокойно будет, ради. Это мантра есть для шанти, для спокойствия, что вы и вас, кого вы верите Бог, понимаете, да? И вы работу свою делаете. Третий, четвертый, все его дети, и все по свой карм получают. Вы других посматривать и заведевать, ревновать, и все это качество, это вам будет делать далеко от Бога, понимаете, да? Человек потом далеко уходит. Это вы уже посматривает, понимаете, да? И всегда будете посмотреть. Что человек, когда это все качества не может контролировать, то далеко бывает от духовности, понимаете, да? Далеко может уйти. Что ради. Все, которые у нас есть, на этом спокойно и радость. Тогда бы самридhi будет. Самридhi есть благополучие. Когда человек все есть хорошо в жизни, понимаете, да, ради. Материально сколько нужно есть, семья все хорошо, работа есть, кушать есть, жить есть, все хорошо. Сколько нужно, все есть, понимаете, да, ради. И прогресс тоже идет дальше, понимаете, да. Богини Лакшми, это богини называется, понимаете. Богини, которые, когда благословение говорит есть, то человек материальный и духовный, обе прогресс делает в своей жизни. Понимаете, ради. Потому что вы очень хорошо все понимаете, что только материальное богатство без духовности не может окончательно давать радость и спокойствие. Понимаете, да? То это есть праздник Дипавали. Что когда человек молится, когда вы Лакшми помните, как мама, понимаете, да? Как Россия есть слово Божья Матери, да, ради, мама. Так, что когда человек его как мама помнит, то мама свои благословения, как мама образ Бог, да, ради. Что его жизни благословения был, что человек радость был, и спокойствие был, и благополучие был на жизни, ради. Что человек в своей жизни это достигал. Для этого духовный нужно развиваться, не только материальный. Понимаете, да, ради. Материальный хорошо, и духовный тоже нужно. Когда духовное качество будет, это все, чтобы человек был довольный, внутри себя сколько есть, это духовное качество, понимаете, ради. Это когда человек внутри духовное качество тогда будет. Когда духовное не будет, когда человек никогда не может довольный. Сам не будет, и когда другой будет посмотреть, то будет всегда завидовать, понимаете, да? Почему у другой это весь есть, у меня нет, понимаете, ради. Когда у другой что-то есть, не нужно всегда думать, понимаете, да? Вы, если это
хотите получить в своей жизни, то постарайтесь, работайте, трудите. Но другой есть, вы это не постарайтесь думать, тогда тоже внутри состояние будет портиться. Радhe-радhe. Понимаете? То день Дипавали, когда человек представляет Лакшми, всегда сами лучше читается слуга Нараян, понимаете, да, который служит. Это значит, когда Бог благословения будет, главный Параматма, который есть абсолют, его когда Нараян, который Параматма, когда его благословение будет, то Лакшми тоже будет его благословить, понимаете, Радhe-радhe. Тогда человек в жизни будет спокойно, Радhe-радhe. В мире много человек вы будете посмотреть сейчас, то много есть материальной вещи и в семье нет гармонии. Радhe-радhe. Деньги есть, жизнь неправильно живет. Много такой случай будете посмотреть, понимаете, Радhe-радhe. Почему? Потому что духовных знаний нет. Когда нужно, может быть, теория есть. Теория, они книга много прочитали, да? Как нужно жить, как нужно кушать, как нужно быть, но жизнь не принимает, когда нужно. Понимаете, Радhe-радhe. Его жизнь не принимает. Знания, когда любой вещи, который вы слушаете, который вы прочитаете, который вы понимаете хорошо, его вы принимаете тоже в жизни. Радhe-радhe. Тогда жизнь будете принимать, тогда жизнь будет хорошо, тогда жизнь будет красивей. Только слушали и забили, прочитали и забили, понимаете, да? Его не принимаете хорошо жизни. Радhe-радhe. То человек, что совершенство, для совершенствования, если это нужно, то это нужно мне делать. Радhe-радhe. Потому что ум успокоит, это очень большой садхана есть, практика, Радhe-радhe, что его спокойно делать. До сих пор все, которые духовный, если какой-то уровень его снижается, понимаете, да, или духовное падение, его причина одна я вижу только. Когда начинает с других видов точно, понимаете, это Радhe-радhe. Почему у него так? Почему этот человек так? Почему этот человек так? Почему этот человек так? И потом постепенно это все захватывает, очень сильно внутри сидит, и потом далеко уходит. Радhe-радhe. От духовности может идти. Почему? Не это сразу происходит. Поэтому духовный человек всегда внутри нужно себе, сами первые нужно посмотреть и следить себе, не других исправлять. Хорошо, Радhe-радhe. Больше всех бремя есть других посмотреть, понимаете, да? Которые других минус есть, как их минус нужно быстро закончить. Радhe-радhe. Это очень хорошее пожелание. Но свои вещи сам себе сосредоточен будет человек, тогда ошибка меньше будет делать. Когда на себе сосредоточенность будет потерять, и ошибка может делать. Радhe-радhe. Совсем такой же вещи, как я вам говорил. Когда человек машина водит, идет на дороге, и руль очень хорошо сидит. Понимаете, Радhe-радhe. Дороги посмотреть, и очень баланс хорошо. Чуть-чуть будет не так, и может куда-то ударить, и неправильно, понимаете, Радhe. В жизни нас такой же похожий есть, понимаете, который вы сам его водитель, вы сам его водите, вы сам его построите, то вам нужна хорошо сосредоточенность. По дороге и себе посмотрите, Радhe-радhe. Тогда всегда будет подниматься, понимаете, всегда человек будет духовно подниматься, Радhe-радhe. И который знания есть, его нужно жизни принимать, понимаете, Радhe. Жизни разных ситуаций бывает, Радhe-радhe. И на всех ситуациях вы свой внутри равновесие и все духовные качества сохраняете, это очень хорошо. Не всех получается, Радhe-радhe. Один ситуация и начинает внутри все шевелиться полностью, Радhe-радhe. То это все молитва, медитация, духовная практика, это сила дает внутри, чтобы внутри сильные были, внутри сила был, чтобы все это духовные знания в своей жизни принимали и совершенствовали. И в вашей жизни в самом деле радость был. Хорошо, Радhe-радhe. То я день Дипавали, когда я ночью молил очень, всю ночью почти. И моя молитва всегда это был, что радость человек почему не достигает, понимаете, Радhe-радhe. Потому что не только начинает внутри себя посмотреть, все посмотреть и недовольный всегда, Радhe-радhe. Которые качества у меня есть, которые вещи у меня есть, его не ценит, его не понимает, и других вещей его нужно, понимаете, Радhe-радhe.
To bi se ja molitva delal, što bi se radost učili svoji жизни, и это достигали, понимаете, да? И ум спокойно был, раде. Нараян. Нараян. То сегодня сатсанг, это весь хочу говорить, и всегда в жизни, когда ко мне будете приходить, то я тоже буду это же учить. И всегда я вам учу, что свои работа очень хорошо выполняйте, вера очень сильно свой крепчите, понимаете, да? Всегда будет успех. Раде. Нараян. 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 Нараян.